в Аниматрон Студио вставляю рисунки PNG. Метеоров на подводных крыльях, закрасив ненужные области рисунка красным цветом и удалив этот цвет при сохранении в PNG. Сохраняю на диск видео и потом вставляю его в Wave. Не могу избавиться от красного цвета, который был удален. Нельзя ли придумать какой-то способ убрать этот цвет? Ведь в этом случае срабатывает студия.